CNL – это первый христианский спутниковый телеканал на русском языке. Его можно смотреть со спутников Hotbird, EMAL, Galaxy 25, Eutelsat W4 и AsiaSat, а также через интернет. Спасибо вам за проявленный интерес к нашим программам. На нашем файловом сервере вы найдете массу различных интересных программ. Мы сделаем все, чтобы доставить вам максимум благословений. Мы будем конвертировать все программы в интернет-формат, чтобы вы могли в любой момент времени закачать и смотреть эти программы. Спасибо всем друзьям и партнерам телеканала CNL, которые сделали возможным эту программу. Спасибо всем тем, кто поддерживает нас. Будьте благословенны. Давайте вместе верить, что мы достигнем краев земли проповеди Евангелия. Даже интернет будет наполнен массой замечательных программ. Будьте благословенны. Посольство Благословенного Царства Божьего для всех народов. Посольство Благословенного Царства Божьего для всех народов – это одна из самых больших полноевангельских христианских церквей не только в Украине, но и в Европе. За 10 лет ее существования более 1 миллиона человек приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Свыше 20 тысяч человек являются прихожанами церкви. Социальная работа посольства Божьего не остается незамеченной представителями власти. В нашей церкви вы можете ближе познакомиться и научиться общаться с Господом, который прощает грехи, освобождает от зависимостей, исцеляет болезни, дарит гармонию в семье и процветание в бизнесе. Только Бог сможет решить все проблемы и ответить на все ваши вопросы. Подробную информацию вы можете найти на нашем веб-сайте www.godembassy.org. Информацию о телевизионных программах вы можете получить по электронному адресу tv@godembassy.org. Вы смотрите программу «Посольство Божье из Киева, Украина». В эфире «Посольство Божье». Господи, именем Иисуса, мы благодарим Тебя за сегодняшний день. Мы отдаем себя в Твои руки. Мы просим, чтобы Ты благословил это служение. Чтобы Ты сделал что-то особенное в жизни Твоих детей. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: хочу проповедовать сегодня на тему «Меняйте обстоятельства, не будьте порабощены ими». Не будьте порабощены обстоятельствами, но изменяйте их. Не будьте порабощены обстоятельствами, но измените их, изменяйте их. Братья и сестры, если вы живете на планете Земля и еще не выяснили, вы еще не поняли, что жизнь – это борьба, то вы еще ничего не поняли. Это первое, что вам надо понять. Во-вторых, если вы еще не поняли, что каждый день мы находимся на фронте сражения между добром и злом, то, наверное, вы не на этом планете вы живете. Борьба постоянная причем и ожесточенная идет. И хотите, не хотите, вы участник этой войны. Вы можете не заметить это, но лучше, чтобы вы это заметили. Мы с вами находимся на фронте. Мы находимся в сражении. И мы являемся участниками этой битвы между добром и злом. Так что либо мы с вами проталкиваем добро вперед и расширяем добра на земле, либо мы косвенно или непосредственно участвуем, чтобы толкать зло. Но мы с вами, как верующие,
мы есть солдаты и офицеры Бога. То есть мы должны сражаться на стороне добра. Итак, обстоятельства приходят к нам каждый день также. И эти обстоятельства, они не приходят, чтобы гладить нам по голове. Эти обстоятельства приходят, чтобы сокрушить нас. Эти обстоятельства, с которыми мы сталкиваемся каждый день, они приходят, чтобы убить порой нас через болезни, через немощи. Эти обстоятельства, они приходят, чтобы сломать наш дух. Эти обстоятельства приходят и атакуют нас, чтобы мы послушались и повиновались воле и волям обстоятельствам. Вместо того, чтобы мы состоялись, вместо того, чтобы мы исполнили то, что Господь желает от нас. Братья и сестры, не будьте порабощены обстоятельствами, но изменяйте обстоятельства. Потому что эта конфронтация идет. Либо вы будете порабощены и побеждены эти обстоятельства, которые идут против вас на работе, которые идут против вас в семье, которые идут против вас финансово, которые идут против вас ваше здоровье. Либо вы согнетесь под этими обстоятельствами, либо вы согнетесь под этими давлениями, либо вы сокрушитесь под ними, либо вы будете противостоять их, так, пока вы не отодвинете их в сторону, пока вы не победите эти обстоятельства. Жизнь есть борьба, жизнь это вызов. И хотите, не хотите, на вас и на вашу жизнь каждый день стремятся противные обстоятельства. На вас идут разные силы, разнообразные обстоятельства, ситуации, людей, агентов эти обстоятельства, чтобы согнуть и сокрушить вас, чтобы поломать вашу волю и чтобы создать вашу жизнь такую, какую хотите ее видеть, только не вы. Но Бог говорит нам другое, о том, что Он не ожидает, чтобы мы были согнутыми. Бог не ожидает, чтобы мы были порабощены. Бог не ожидает, чтобы мы были побеждены. Бог желает больше всего, чтобы каждый из нас не убежали от обстоятельства, но чтобы мы противостояли те обстоятельства, которые идут против нас. И чтобы мы не просто противостояли на 5 минут, или на 5 дней, или на 2 недели, но чтобы мы были сильными, как в лице эти обстоятельства, и чтобы мы стояли сколько надо, и чтобы мы стояли именно до победного конца. Бог хочет, чтобы вы сейчас прошли, противостояли и побеждали те ситуации и проблемы, которые у вас есть со здоровьем. Бог хочет, чтобы вы были сильными, чтобы вы не согнулись под это давление болезни. Бог хочет, чтобы вы взяли быка за рога, чтобы вы взяли вызов, что это есть борьба в вашей жизни, победить эту ситуацию. Что эта болезнь меня не победит, эта болезнь меня не изменит, эта болезнь меня не сокрушит. Я пройду эту болезнь, я принимаю эту вызов, и я пройду ее. Вы знаете, обычно, когда болезнь приходит к людям, они говорят: о, может быть, уже время умереть, может быть, уже все, надо готовиться к другой жизни, все. Этим самым вы сокрушаетесь, этим самым вы сдаетесь, этим самым вы проигрываете. И вы знаете, ничего вас не может убить, пока сначала не сломит ваш дух. Ничего никогда не может вас убить, пока сначала вас не сломит морально. Поэтому не позвольте, чтобы это обстоятельство сломало вас морально. Дьявол сначала побеждает нас в разуме, прежде чем он побеждает нас физически. Дьявол сначала побеждает нас морально, прежде чем он может победить нас видимо. Поэтому фактор веры очень необходимый нам. Фактор веры очень важный для нас. Фактор веры — это сила, которая дает нам энергию. Либо стоять, либо побеждать, либо сдаваться. Поэтому нам нужна вера. Поэтому написано, что праведный, именно праведный, он должен видеть только одно понятие — верою. Что значит верою? Что я не сдаюсь,
я пройду эту ситуацию. Я не сокрушаюсь, нет, я побеждаю. Нет, я не соглашаюсь с тем, что обстоятельства мне говорят. Нет, я противостою это обстоятельство. Вот то, о чем говорится, когда говорит о верующих, о праведных. Если мы праведны, нам не дано другого варианта или другого выбора. Мы должны побеждать. Если мы праведны, написано праведны верою. Верою жить будет. Что значит верою? Это значит, что он не отрицает действительность, но он не принимает ту действительность, которая идет против него. Он не соглашается с той действительностью, которая хочет его согнуть и сокрушать. Он говорит, что нет, я верю невидимой, потому что вера – это уверенность невидимой. Какое невидимое? То положительное видимое, которое я ожидаю. Какое невидимое? То невидимое, которого еще нет, но которое я верю, что будет. Вера есть осуществление невидимое, осуществление ожидаемого. То, чего мы ожидаем, осуществление ожидаемого. Это есть вера. Я не осуществляю, я не работаю только над тем, что у меня уже есть. Вот факт такой есть, что у меня головная боль. Вот факт такой есть, у меня муж такой плохой. Нет, я уверен. И осуществляю и работаю над тем, что мой муж будет добрым человеком, что он будет верующим человеком. Я работаю над его невидимым. Я вижу его таким, который он будет, не такой, какой он сейчас есть. Вера есть осуществление ожидаемого. То все положительное, чего вы ожидаете, то об этом исповедуете, об этом говорите, над этим работаете. Что значит осуществление ожидаемого? То, чего вы ожидаете, начните делать шаги, начните трудиться над тем, чтобы принести ожидаемого в исполнение уже сегодня. В эфире «Посольство Божье». Добрый день! Вас приветствует посольство Божье. Кто такой настоящий мужчина? Как стать счастливой женщиной? Ответы на эти вопросы вы сможете получить на мужской и женской конференции. Которые пройдут 5 и 6 октября в городе Киеве. Мужская конференция «Достигая максимума» – это 2 дня увлекательных семинаров, тренингов и консультаций, которые разбавлены спортивными шоу и встречами с интересными людьми. Состоится конференция по адресу город Киев, проспект Тычины, 18, легкоатлетический манеж. Добро пожаловать в клуб настоящих мужчин. Достигнем максимума вместе. Вы стремитесь обрести гармонию? У вас не получается совместить семью и бизнес? Вы не знаете, как оставаться нежной и кроткой в стремительном ритме жизни? Конференция «Сокровенность женщины» поможет вам не только состояться в жизни, но и стать ответом на нужды общества. 5 и 6 октября будет особенным временем для всех нас. Мы ждем вас в эти дни в Украине, Киеве, Дом культуры Королева, улица Василенко, 15. Более подробную информацию вы сможете получить на нашем сайте Посольства Божьего, либо позвонив нам по телефонам в Киеве 331 01 20, либо 553 15 38. Приглашаем вас и будем рады встрече с вами. Ждем вас! Церковь Посольства Божье объявляет набор студентов на новый учебный год в Международную библейскую школу, действующую в Украине, России, Германии и Соединенных Штатах Америки. В этой школе вы получите не только теологические знания, но и практические навыки того, как творить великие дела для славы Божьей. Как распространять Его Царство по всей земле. Вас научат брать ответственность за свою страну, быть успешным лидером в разных сферах общества, понимать свое предназначение и быть творцом истории. В Международной библейской школе Посольства Божьего преподают всемирно известные проповедники и учителя: апостол Сандей Адаладжа, доктор Майлз Монро, Ладонна Осборн, Наталья Потапаева, Улутопе Аматоия, Александр Михайлик и другие доктора богословия. У вас есть уникальный шанс получить духовное образование и стать выдающимся лидером. Форма обучения: без отрыва от основного занятия, преподавание на английском, немецком и русском языках. Вы можете зарегистрироваться через интернет прямо сейчас, если посетите сайты региональных представительств в Украине, России,
Германии и Соединенных Штатах Америки. Если у вас сейчас болезнь, вы живете не этой болезнью. Ой, плохо, ой, голова, ой, ножка, ой. Осуществляйте того, что вы ожидаете. А что вы ожидаете? Вы ожидаете здоровье. Вы ожидаете быть исцеленным. Значит, начните работать, начните осуществлять, чтобы это исцеление пришло в действие. Начните осуществлять, чтобы это здоровье воцарилось в вашем теле. Осуществление того здоровья. То есть начните делать все, что необходимо, чтобы то, чего вы ожидаете, то здоровье, которое ожидаете, чтобы всеми способами, всеми силами, чтобы оно пришло. О чем это речь идет? Это речь идет о том, что объявите войну. Это настоящая болезнь. То, что вы сейчас видите, видимое, отрицайте его. Объявите войну, сокрушайте его, сделайте все, прилагайте все усилия, чтобы а то здоровье, которое вы ожидаете, чтобы оно заменило то видимое болезнь, которое сейчас находится у вас. То же самое по поводу работы, то же самое по поводу семьи, то же самое по поводу самочувствия. Вы хватаете за ожидаемое. Вы работаете, осуществляете, вы тянете к себе невидимое, но ожидаемого. Вы ориентируетесь не на то реальности, которая сейчас давит и уничтожает вас. Нет, вы убираете глаз реальности. Вы убираете глаз видимого. Вы смотрите за этой реальностью. Хотя плохо, болит, заставляет вас сейчас смотреть на видимое. Ругание или эти видимое заставляет вас смотреть на сегодняшнее. Но внутри ваше вы должны видеть больше, дальше того, и видеть, и исповедовать, и утверждать, и работать над тем, что это ожидаемое вами, что вы делаете все, вы прилагаете все усилия, вы используете все энергии, чтобы принести это невидимое, ожидаемое в настоящей действительности. Не побеждайтесь, не будьте побеждены обстоятельствами, не будьте порабощены обстоятельствами, но изменяйте их. Изменяйте их. Вот что сейчас, какие обстоятельства сейчас давит на ваш Бог, давит, вам не дает проходу, давит на вас. Давайте начнем работать, примем решение. Согласитесь с Богом. Бог ваш партнер. Станьте его партнером. Пойдите в молитве к нему. Скажите ему: Господь, все, я понял. Ты мой партнер, я беру тебя за руку, и я соглашаюсь с тобой сейчас, мы с тобой заключаем сделку. И сделка эта заключается в том, что все, я не буду под этим делом, я с тобой соглашаюсь, и мы заключаем сделку, что мы приносим невидимое, что у тебя есть, что в тебе закрыто, то видимое, то невидимое добро, то невидимое благословение, то невидимое прорыв, то невидимое изменение в семье, то невидимое здоровье, то, чего у меня еще нету. Я с тобой соглашаюсь на сегодняшний день, и я начинаю вместе с тобой работать, я начинаю считать, я начинаю искать, я начинаю исследовать, я начинаю искать специалистов, я начинаю бороться, я начинаю искать изменения, я начинаю делать все вместе с тобою, пока мы не принесем твоей силой, твоей возможностью, это победоносную, это завтрашнюю победу на сегодняшний день. Не порабощайтесь, не пойдите, не войдите под обстоятельствами, не порабощайтесь этими обстоятельствами. Откажитесь от порабощения. Не позвольте себе быть согнанными, побежденными, сокрушенными под обстоятельствами. Вы есть автор событий своей жизни. Вы есть тот, который принимает решение. Это вы решаете. Это ты решаешь. Это ты решаешь. Это ты решаешь, что у тебя проблема или нет. Это ты решаешь, ты проходишь эту проблему или нет. Это ты решаешь. Не обстоятельства решают, не страна решает, не люди решают, не муж решает, не проблемы решают, не обстоятельства решают. Ты решаешь. Ты решаешь, будешь ли ты наверху или ты будешь внизу. Ты решаешь, будешь ли ты над этой проблемой, победишь ли эту ситуацию,
пройдешь ли это обстоятельство, или это обстоятельство победит тебя. Ты скажешь: Господь, пастор, но у меня нету сил. Просто сил нет противостоять. Я знаю, но у меня даже желания нет. Все. Написано, что если ты падаешь во время испытания твоего, во время искушения, значит, слаба сила твоя. Значит, если вы чувствуете, что у меня просто сил нет противостоять, но я понимаю все, я это все знаю, но у меня нету сил. Если вы говорите, у вас нету сил, значит, это хорошо. Диагноз поставлен. Значит, вы слабый. У вас нету резерва силы внутри. Что вам надо делать в этом случае? Начните, наберите все проповеди. Возьмите каталог проповеди. Возьмите проповеди, которые относятся к тем ситуациям, тем темам, которые вы проходите. И начните качать. Начните просто слушать. Просто запоями начните слушать эти проповеди. Если это проблемы финансов, если это проблемы, это самое, не только проповеди надо слушать. Возьмите книги, литературу, мирские, начните изучать эту тему. Даже если это семейные проблемы, не только проповеди, найдите литературу, христианские, не христианские, найдите все, что имеет отношение к вашей проблеме. Если победить, это значит надо вооружаться. Нельзя победить без вооружения. А вооружаться надо что? Прежде чем, надо сначала, прежде всего, вооружаться знанием. Вооружаться знанием. Вооружаться знанием. Вооружаться вам прежде всего надо знанием. А потом вооружаться и духовно. Молитвой, постом. Но молитва и пост не хватает. Духовной литературы не хватает. Проповеди недостаточно. Возьмите исследования, которые люди, тысячи лет уже прошли эти испытания подобные. Им уже много чего открыто. Возьмите то, что опыты их, которые уже зафиксированы где-то. Возьмите заключение специалистов разных. Если это не соглашается с том, что Слово Божье говорит, не обязательно его принимать. Выбросите его, но вы найдете обязательно что-то полезное, которое поможет вам. Если вы слабы внутри, вы чувствуете, я не смогу его противостоять, значит, вам надо укрепить свой дух. Вам надо укрепить себя изнутри. И единственное, как себя укрепить изнутри, это через знание и через Слово. Возьмите Слово Божие, чтобы укрепить свой дух, чтобы агрессивность стала больше, чтобы решительность стала больше, чтобы энергия, воля, сила воли пришла. Как исцелить иногда, когда мы больны и так далее, или когда нам больно, или какие-то, иногда мы теряем силу воли, просто нету желания. Если нету желания, это значит, что воля поражена. А если воля поражена, единственная вещь, что может укрепить волю, это есть сила Слова. Сила Слова. Сила Слова. Начните принимать Слово. Просто слушать. Даже если вы сможете идти, приползать до магнитофона, просто ставьте туда кассеты, ставьте туда диски, ставьте туда проповеди. И просто нажмите. Вы спите, пускай играет, пока вы спите. Вы просыпаетесь, пускай играет. Не важно, слушайте, не слушайте. Но это будет укреплять ваш дух. Дух ваш будет укрепленный. И когда над этим надо работать сначала. Потому что когда ваш дух укреплен, воля появляется, желание появляется. И когда желание есть, тогда вы можете бороться. Желание есть делать добро. Желание есть начинать учиться. Но если нет желания, воля порабощена, вы не сможете даже... У вас даже нет желания идти учиться. У вас даже нет силы идти покупать какие-то литературы. У вас даже нет силы молиться. Но поэтому надо эти кассеты ставить и бомбить свой дух. И просто запоями. Вы в кухне работаете, или дома спите, или вы с утра, пускай все громит. И однажды это одно слово войдет в ваш дух, бух, и оно вас поднимет. И это может быть взрыв, который даст вам волю. И когда воля восстановлена, и когда энергия, и душа исцелена, тогда вы можете... Жизнь — это не простая прогулка по набережной. Жизнь — это не прогулка по набережной. Жизнь — это борьба. Жизнь — это борьба. Жизнь — это сражение. Так что если вы не готовы сражаться со злом, сражаться с неправдой, сражаться с несправедливостью, сражаться за свое право, сражаться за чистоту, сражаться за праведность, за то, что
истина, то вы будете побитым человеком. Вы будете не только побитым человеком, вы будете, вас разуют, вас разденят, вас поставят нагими, вас побьют, а потом еще топтаться будут над вами. Жизнь вот такая. Вас даже волос отрежут. У вас ничего, вы будете лысым. У вас ничего не будет. Жизнь может вас так, и над вами так издеваться, что вы будете вообще жалеть, что вы родились. Это если вы не поймете, что жизнь это сражение. Библия говорит, сей даю вам власть наступить на змей и на скорпионов. Луки 10:19. Наступить на змей, это не имеется в виду змей, который ползает по земле. И скорпионов. Скорпионы вообще здесь нету, только в тропической погода есть. Поэтому если здесь скорпионов, не скажите, а где скорпионов, как на него наступить? Не об этом, не о таких скорпионов и змей речь идет. Если ты пойдешь к змею, он тебя пожарит, ты не скажи потом, что Иисус виноват. Или пойдешь к скорпиону, он тебя ужалит, укусит. Не скажи, что это самое. Не об этом речь идет. Речь идет о ситуации жизненной. А я вам скажу, что есть такие ситуации жизненные, которые хуже, чем укус змея или жало змея. Есть некоторые ситуации, которые тебя жалят так, что тебя парализует просто. Тебя так больно делается. То есть, что такое наступить на змей? Потому что есть ситуации, которые делают нам так больно, как вот жалоб змея. Есть ситуации, которые делают нас так, которые бьют нас так больно, что Бог это понимает, что есть такие вещи. И Бог не хочет, чтобы мы сокрушались под этими ситуациями. Бог знает, что есть такие ситуации. И Бог, поэтому Он хочет, чтобы мы были сильными, чтобы мы могли противостоять вот такие боли, чтобы мы не сокрушались, чтобы мы не просто плакали и говорили, что это. Нет, Он говорит, я потому даю вам уже власть. И эту власть, которую я вам даю, притом это не власть просто, чтобы защищаться. Это есть власть, чтобы наступить. Я хочу, чтобы вы начали наступать на ваши обстоятельства. Если вы будете только обороняться по жизни, вы все, вы прошедшие вещь, вы victim, вы жертва. Если вы будете только защищаться, или просто нейтрально жить, нельзя быть нейтральным в сражении жизни. Нельзя быть нейтральным между злом и добром. Нельзя быть нейтральными. И нельзя даже не только, чтобы только нейтральными нельзя быть. Нельзя также быть пассивными защитниками. Вы не должны просто защищаться. Если вы только защищаетесь, если кто-то меня тронет, если ты ждешь, чтобы что-то тебя тронет, он тебя так затронет, что тебя некогда очнутся. Поэтому Иисус и говорит, я даю эту власть, не чтобы защищаться. Я даю эту власть, не чтобы в стороне стоять и смотреть, как другие сражаются. Я даю тебе эту власть, чтобы ты шел в атаку. Я даю тебе эту власть, чтобы ты шел в наступление. Он говорит, даю тебе власть наступать, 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 наступать. Будь агрессивным по жизни. Это власть, которую он дает не для защиты, не для просто наблюдения. Те, которые защищаются в жизни, они проигрывают. Те, которые просто как в стороне наблюдаются, как нейтральные, они вообще уже все, смыты, они жертвы, все. Они закончены, все, полностью. Жизнь надо быть настроена агрессивно. Слово наступать, это защита или это наступление? Не слышу. Наступать, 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 наступать. Наступать требует агрессии. Агрессив духе, агрессив веры. Наступать требует первый шаг. Наступать значит иди, быть агрессором, нападать. Даю вам власть наступать не на добрых людей, не на людей человека, но наступать на обстоятельства, которые жалят, как змей. Наступать на змей. Кто-то приходит к вам и говорит, я соберу твой бизнес.
И некоторые приходят ко мне и говорят, о, вот меня угрожают, то милиционеры, то мафия, то СБУшники, и то партнеры. Это мой партнер, он собирает мой бизнес. Но, пастор, давай помолимся. Хорошо, помолимся. И спрашивают, что делать, пастор? Подать на суд или не подать на суд? Слушай, ты еще задаешь вопрос. Ты еще задаешь вопрос. Не, написано же, верующие не судятся. Где написано? Написано в одном месте, что не умно, не разумно, чтобы верующие судились верующие. Судились верующие. Так написано, потому что вы должны были судиться в церкви, чтобы церковь вам помогла разобраться. Но это не значит, что ничего не делать. Иди в церковь, написано, там есть праведные, которые праведно вас будут судить. Но суд есть суд. Но что касается дела житейские, и что касается цивильные законы, слушайте, эти законы как для верующих, так для неверующих. Мы живем в законном обществе. И это общество имеет свои законы. Эти законы все существуют, чтобы нас защищать. Тебе защищать и их защищать. Поэтому если твой партнер или какой-то бандит, или какой-то мафия, или милиционер, или СБУ хочет собрать твой бизнес, и ты говоришь, судить или не судить, или что-то делать. Я говорю, ты еще задаешь вопрос? Даю власть наступать. Ты должен быть агрессором, чтобы защищать себя. Потому что самая лучшая защита есть нападение. Самая лучшая защита есть какой? Нападение. Это не значит, что бить, то есть начинать делать людям зло. Нет, имеется в виду наступать не на людей, наступать не на добрых людей, наступать на змей. Это вещи или людей, которые настроены против вас, чтобы жалить, которые могут причинить вам боль. Мы наступаем на змеев и на скорпионов. Это вещи, которые хотят уничтожить нас или повредить нас. Что? Ты будешь ждать, пока чтобы тебя сначала повредили, а потом ты будешь говорить, чтобы Бог, или что-то потом будешь делать, когда тебя уже пожалили. Скорпион уже тебя пожалил. Но змей уже тебя укусил, и ты только будешь, я подожду сначала, мне еще не известно. Слушай, наивность. Иисус сам это сказал. Не позвольте, чтобы обстоятельства сначала уничтожили вас, прежде чем вы начнете реагировать. Защитите себя. Если вы проиграли одну битву, не проиграйте следующую. Не важно, что вы проиграли уже до сих пор. Не важно, что вы уже проигрывали до сих пор. Но теперь осознайте власть, которая дана вам, и уже вам не надо продолжать проигрывать по жизни. Начните побеждать. В эфире «Посольство Божье». Добрый день! Вас приветствует посольство Божье. Кто такой настоящий мужчина? Как стать счастливой женщиной? Ответы на эти вопросы вы сможете получить на мужской и женской конференции, Которые пройдут 5 и 6 октября в городе Киеве. Мужская конференция «Достигая максимума» – это 2 дня увлекательных семинаров, тренингов и консультаций, которые разбавлены спортивными шоу и встречами с интересными людьми. Состоится конференция по адресу город Киев, проспект Тычины, 18, легкоатлетический манеж. Добро пожаловать в клуб настоящих мужчин. Достигнем максимума вместе. Вы стремитесь обрести гармонию? У вас не получается совместить семью и бизнес? Вы не знаете, как оставаться нежной и кроткой в стремительном ритме жизни? Конференция «Сокровенность женщины» поможет вам не только состояться в жизни, но и стать ответом на нужды общества. 5 и 6 октября будет особенным временем для всех нас. Мы ждем вас в эти дни в Украине, Киеве, Дом культуры Королева, улица Василенко, 15. Более подробную информацию вы сможете получить на нашем сайте Посольства Божьего, либо позвонив нам по телефонам в Киеве 331 01 20, либо 553 15 38. Приглашаем вас и будем рады встрече с вами. Ждем вас!
Церковь Посольства Божье объявляет набор студентов на новый учебный год в Международную библейскую школу, действующую в Украине, России, Германии и Соединенных Штатах Америки. В этой школе вы получите не только теологические знания, но и практические навыки того, как творить великие дела для славы Божьей. Как распространять Его Царство по всей земле. Вас научат брать ответственность за свою страну, быть успешным лидером в разных сферах общества, понимать свое предназначение и быть творцом истории. В Международной библейской школе Посольства Божьего преподают всемирно известные проповедники и учителя: апостол Сандей Адаладжа, доктор Майлз Монро, Ладонна Осборн, Наталья Потапаева, Улутопе Аматоия, Александр Михайлик и другие доктора богословия. У вас есть уникальный шанс получить духовное образование и стать выдающимся лидером. Форма обучения: без отрыва от основного занятия, преподавание на английском, немецком и русском языках. Вы можете зарегистрироваться через интернет прямо сейчас, если посетите сайты региональных представительств в Украине, России, Германии и Соединенных Штатах Америки. Вы проиграли вчера, пускай это будет уроком для вас, что нет, завтра я уже не проиграю. Вот так. Бизнес это то же самое. Во всей сфере жизни. Он говорит, если вы будете наступать, тогда ничего не повредит вам. Он говорит, я даю вам власть наступать на змей, на скорпионов и на всякую вражью силу. На всякую вражью силу. Вражью силу. Видите? Мы сначала ставим диагноз. Это враг. На всякую вражью силу. И тогда только ничто не повредит. Заметьте себе одно, что ничто не повредит не потому, что тебе дала власть. Нет. Ничто не повредит только в том случае, если ты наступаешь. Даю вам власть наступать. Если ты будешь наступать, ничего тебя не повредит. Вот, допустим, некоторые люди ко мне приходят и говорят: пастор, вы знаете, что со мной случилось? Я говорю, что? Меня пригласили молиться за ракового больного. И я помолился за этого человека, ракового больного, и ушел домой. И когда пришел домой, знаете что? Это рак на меня перепрыгнул. Ну, или, может, не так говорят, что я начинаю чувствовать боль, и мне тоже уже стало плохо. Бывают такие ситуации. И потому что я теперь уже не знаю, стоит ли молиться или не стоит молиться. Вот я помолился, и у меня самому уже там уже начало болеть, там, где у него болело. Это же получается, что все, на меня перешел. Да, может быть такое, потому что я говорю, есть, это возможно, как факт, потому что у людей есть, кто это уже пережил. Но вы знаете, почему такие вещи происходят? Потому что неразумение, невежество. Потому что написано, вам надо поверить то, что написано. Я говорю, если бы в принципе так оно и действует, сколько на меня уже должно было прыгнуть. Я за всех молюсь, сколько проблем. Но ничего на меня не прыгает. Почему? Потому что я знаю Слово Божие. Написано, даю власть вам наступать на змей, на скорпионов и на всякую вражью силу. И ничто не повредит вас. И ничто не повредит. Но я понял, это мысль правильно, это слово правильно. И я настраиваю себя правильно. Прежде чем он меня повредит, я уже его повредил. Прежде чем он на меня прыгнет, я уже на него запрыгнул. Потому что эта власть дана нам наступать. Эта власть дает нам сокрушать. И поверить, что ничто не повредит вас. Не повредит. Но не повредит только когда вы делаете то, что вам говорит делать. Наступает на эту болезнь. Будьте агрессором. Эта болезнь сейчас вас гонит. Эта болезнь сейчас вас атакует. Эта болезнь пока вас делает жертвой. Это вы защищаетесь. Ой, я ошибся. Вы теперь начали наступить на эту болезнь.
станьте агрессором против этой болезни. Станьте наступителем против этой болезни. Начните наступать. Вы начните его разгонять. Пусть он уже начинает бежать от вас. Поймите, друзья мои, что все, чего вы терпите, вы принимаете. Если вы его терпите, становится вашим. Поэтому написано Иаков 4:7. Приблизьтесь к Богу и противостаньте дьяволу. Посмотри на это, то, что тебя мучает и терзает сейчас. Убежит. И надо это с уверенностью это сказать. Но сначала надо приблизиться к Богу. Приблизьтесь к Богу и возьмите силу приближения к Богу, чтобы противостоять эту ситуацию. И оно убежит от вас. Противостать. Противостать. Это тоже позиция наступления. Агрессивно, активно противостать. Кто-то говорит, а как тогда, пастор? Получается, что верующий может подать на суд и идти на суд и так далее. Не то, что можно, обязательно нужно. Обязательно нужно. Давайте посмотрим ситуацию в Деянии апостолов, 22 глава, 22 стиха по 26. До этого слова слушали его, а засим подняли крик, говоря: «Истреби от земли такого, ибо ему не должно жить». Между тем, как они кричали, метали одежды и бросали пыль на воздух, тысяченачальник повелел вести его в крепость, приказав бичевать его, чтобы узнать, по какой причине так кричали против него. Но когда растянули его ремнями, Павел сказал стоявшему сотнику: «Разве вам позволено бичевать римского гражданина, да и без суда?» Стоп! Хотя он уже на тот момент был заключенным, узником. Павел. Люди на него кричали, чтобы его бросали, его бишили, его уничтожили. И кто-то взял и его начал бичевать. Хотя он уже на тот момент, ну как бы заключенный, он уже не имеет как определенные вроде бы гражданские позиции. Но он знает его права. Павел знал свои права. И когда его начали бить, он говорит: стоп! Даже если я тюремщик на сегодняшний день, арестованный, вы еще меня не судили. Суд еще не утвердили, что я виноват. И между прочим, вы не имеете права бить меня. Почему? На основании закона. Я римский гражданин. Право Рима защищает меня. Он не говорит, что я Божий служитель или я апостол. Он и апеллировался к закону с того общества, где он жил. Заступился. Но потому что он знал свое право, он защищался агрессивно, он останавливал, хотя его даже арестовали, но они отступились от него. Если бы он не защищал себя, они бы его так добили до смерти. Некоторые из нас, из-за того, что мы верующие, мы ходим в церковь, мы так извратно понимаем слово, то, что мы верующие. Кто-то, наверное, скажет: а как по поводу того, что Иисус сказал, если тебе кто-то даст по левую щеку, дай ему правую. Да, это тоже так. Что Иисус учил в этом местописании? Иисус учил две вещи. Во-первых, когда он говорит: дайте щеку левую, правую, он имеет в виду: поймите, полагайтесь на Бога. Что Бог есть отмщитель от меня, говорит Господь. Бог есть мститель. Тот, который будет за вас мстить. То есть, что бы с вами не случилось, отдайте это дело Богу. Но это не значит, он не говорит, что не защищаться. Это во-первых, что нужно понять нам. Нам надо полагаться на Бога, чтобы Он защитил нас во всей ситуации. Во-вторых, когда вы читаете эти все места Писания, вы, допустим, до того Он говорил: вы слышали, когда сказали око за око. А я вам говорю, то если кто-то вас обижает, благословляйте, любите врагов и так далее.
что он сейчас говорит о состоянии нашего сердца. Допустим, он говорит, вы слышали, когда говорили, не блудите. А я говорю, если вы смотрите вожделение на женщину, вы уже блудите с ней. И так далее, да? О чем он это говорит? Он имеет в виду, он учит о том, что состояние сердца, состояние души намного важнее, чем физические действия. Поэтому, когда он говорит, когда тебе дарят это самое, потому что то заповедь, которая была раньше, око за око или зуб за зуб, это состояние, когда люди тебе делают зло, и ты живешь вместе. Ты живешь в том, чтобы им отдать зло. Он говорит, зло никогда не победит зло. То есть это состояние души, состояние, когда люди живут во зле, когда люди живут отмщением, когда люди живут в состоянии того, что они должны, они живут, они позволяют зло войти в себя. Они позволяют зло обладать собой. И именно в этом состоянии зла они делают зло обратно. Именно поэтому он говорит, не позволь, чтобы зло вошло в себе. Поэтому вместо того, чтобы зло вошло в тебя, лучше дай левое за правое. Лучше это самое терпеть, довериться Господу, вместо того, чтобы зло вошло в твое сердце. Во-первых, Бог твой защитный. Во-вторых, не позволь зло. Но о чем мы здесь говорим? Это не значит, что не защищаться. Когда, допустим, Павел здесь защищается, да, у него не было зло внутри. Он защищается законом. Но это он не применяет зло. Даже если вы защищаете физически, это не значит не защищаться физически. Я могу защищать. Если, допустим, люди постоянно задают такие вопросы. Если бьют мою жену при мне, или насилуют мою жену, или мою дочку, что мне делать? Просто смотреть, что вы делали. Нет, я защищаю. Но то, что Иисус говорит, физически ради защищаю. Но то, против чего Иисус выступает, не позволь зло обладать твое сердце. Не позволь этому зло. Допустим, человек может наступить на меня, обидеть меня, да? И я злой. Вот это не ударить его. Не бил обратно, да? Не применял физическое силы. Но я возле против него. Я злой. Хотя я его не ударил. Вот, допустим, некоторые верующие говорят, я чувствую, что он меня так обидел, мне хотелось его убить. Я даже, вот я сейчас его убью. У меня 2 дня я так ходил, он уже загрешил. И это то, что Иисус говорит, что состояние сердца, ты уже его убил внутри. Поэтому он говорит, что кто смотрит на брата своего и говорит ему рака или негодяя и так далее, он уже убил, брата убийца. И что он имеет в виду? Не надо убить физически, прежде чем состояние сердца, души. И именно это уже убил. Поэтому, когда ты смотришь в состояние, он говорит, то вожделение в сердце своем, он уже блудил с ним. Он говорит сердце. Поэтому ты можешь ничего не делать физически, но ты уже загрешил. Но наоборот, ты можешь физически остановить человека или защищаться и не иметь зло к человеку. В эфире «Посольство Божье». Позову тебя тихо-тихо, я назову твое имя нежно. Меня несет океан безбрежный, необъяснимой твоей любви. Я испытала такое счастье от твоих нежных прикосновений. Я так устала от заблуждений, мне свет лица своего яви. О Боже, как давно искала я тебя во мгле. Я словно не жила, существовала на земле. Я больше не хочу, я так устала от разлук, не опуская рук сквозь небо потолок.
прощения, чтоб ты, Господь моего спасения, мне свет лица своего явил. О Боже, как давно искала я тебя во мгле, я словно не жила, существовала на земле. Я больше не хочу, я так устала от разлук, не опуская рук, сквозь небо потолок. Молюсь к тебе, стремлюсь к тебе, мой Бог. Я больше не хочу, я так устала от разлук, не опуская рук, сквозь небо потолок. Молюсь к тебе, стремлюсь к тебе, мой Бог. Молюсь к тебе, стремлюсь к тебе, мой Бог. К тебе, мой Господь. Молюсь к тебе, стремлюсь к тебе, мой Бог. Спасибо, что вы были сегодня с нами. Вы смотрели передачу «Посольство Благословенного Царства Божьего для всех народов» из столицы Украины, города Киева. Спасибо вам, друзья и партнеры. Благодаря вам вещание этой программы стало возможным.